Всім привіт. Я теж так пожизненно. Ми з дівчатами пішли на пікнік. Ми взяли сосиски, маршмеллоу і жаримо картошечку. К черту этот карантин. Не хотела, чтобы дальше все пошло, поболело и прошло. Кто расскажет о любви, в которой прячется тепло? Где обиды, а где боль? Все пройдет само собой, как на рану сыпать соль. Ведь ранил меня свет. Вообще. Супер, вообще просто топ. Я вже виходжу, мені вже виходить. Це любить робити, щоб не всіх сумасшедших. Я скину рюкзак, стал в пути мутки, лярва, ты меня приметками. О, я виключила, так? Давай, я хочу. Луны до неба не нагуляешь по спидам, от луны до неба. Ну, коротше, да. Отак ми якось і живемо. My best friends.